Друзья, привет! Сегодня опять очередной мой выезд за город. Сегодня едем жарить шашлычки. Вот. Конечно, из меня такой себе блогер, потому что всякую херню несу, потом удаляю по 100 раз. Вот. Надеюсь, в этот раз очередной, 100-й раз, 1000-й раз я все смонтирую быстро, и вам будет интересно. Супер дорога. Цивилизация закончилась, интернета тоже нет. Я так пива хочется, просто не могу. Сейчас только подъедем, прям все сразу шлифану пол-ведра. Пьющий человек, нулевочка. Павел Иванович вылезает. Опа. Будем смотреть на эту красоту. Посмотрите, какое шикарное место мы нашли. Вот. Перебрались мы немного в другое место. Вон, ну посмотрите, как в сказке, а. Ой, красота. Я надеюсь, что вы так же ощущаете кайф, как я сейчас гуляю здесь. Ну, вы знаете, что самое ценное я беру. Это вот такое. Все нулевки, кстати, видите, 0, 0, 0, 0. Чтобы вы ничего такого не говорили. Опа, опачки. Ой, этот звук. За ваше здоровье. Вот, как я и говорил, что нулевочка. У нас только сейчас разгорается. Как разгорается? Сейчас все пройдет. Угли начнут шаять, или как называют, да? И все будет четко. Потом сосисочки, плюс разные штучки, дрючки. Самое главное, конечно, это пиво. Пусть она, конечно, и малиновая, но она очень вкусная, не супер сладкая. Как я люблю воровать чьи-то фразы. Это картошка получается в фольге. Сосиски. Одни сосиски другие. Давайте прогуляемся. Какая красота, конечно, чтобы вы ощутили вот этот вайб. Как кайфово, как дышится, как птички поют. Вообще огонь. Но вот ради таких моментов классных вот можно выезжать на природу. Но везде, конечно, природа она разная. Вот в тундре она такая. Ну, у нас вот такая история. Все очень простенько. Тут сметанка у меня. Картошечка у нас дальше печется в фольге. Ну и славный, конечно. Посмотрите, какие огромные просто. Вот, ребята, думаю, есть, не есть ее. Ну, вот такая картошка получилась. Сейчас попробуем. Мы все собрали, все поели, все, что можно, все выпили. А теперь отправляемся домой. Всем спасибо большое за просмотр. Именно ваши лайки, ваши просмотры, ваши реакции меня мотивируют действительно снимать. Потому что когда в ответ тишина, как-то становится все грустненько. Всем хорошего дня, ночи, утра. Всем пока-пока.